У страха глаза велики, остановят на полпути. А делов-то на пару минут льва отпустить с цепи. Он в прыжок сделает шаг, разрывая порочный круг, освобождает ложных пут, вдохновляя на новый маршрут. Он всегда под моей рукой, с гордо поднятой головой. И ему неведом страх. Доверяет себе он так, что в союзниках сам мрак, а в глазах его светит маяк. И на этот его свет, и на эту его тьму опираюсь испокон век, делаю вдох и вперед иду.